Что? Тут нужно прыгать? Но я же с ребенком. Это будет изи, погнали! Мы дошли! Эй, 222-я! Сейчас я снова вернусь, подожди, никуда не уходи, только ребеночек подальше. Ну что, готова? Стой, подожди. Что? Прыгать? В пропасть? Подожди, да я вернусь, реально? Ну ладно. Блин, я же говорил, вернусь, сыночек, я ради тебя готова погибнуть. Я готова на все ради тебя, лишь бы ты выжил. Мамочка, я неудачник. Я уничтожу ради тебя младенца и мать. Спаси себя и младенца, пока все спят. Ты знаешь, что с этим делать. Да, я знаю, что с этим делать.